Тепер я хотів би надати слово Галині Михайлівні, Вона попросила спочатку всіх вас послухати, а потім висловити позицію і думку Центрального комітету про спілку працівників культури. Ще раз хочу зробити реверанс в сторону нашого центрального комітету, тому що всі заходи, які відбувалися і в далекому 92-му році, і то, те, що відбувається сьогодні, ми робимо спільну справу і ми підтримуємо один одного. Можливо, в цьому наша сила і. Вони не, не чують нас десь з боку і не бачать нас десь з боку, А я беру участь в тих процесах, які проводяться в самому центральному комітеті. І Галина Михайлівна і Людмила Федорівна також є частними гостями і в наших, і в колективах, і в обласних організаціях, і у нас тут на раді Всеукраїнської ради директорів. Дякую, Галина Михайлівна. Уважаємо колеги, Я прежде всего, всі за свій від що я сижу в пальто, тому мабуть, Александр Григорьев создал атмосферу холода точно такого же, как у нас э, наша отрасль культуры находится вот э, на каком месте в нашем государстве вот замерзает так вот это наверное и здесь тоже Спасибо большое за приглашение, потому что очень важно услышать информацию из первых потому что мы как общественная организация э, должны и реагируем на все вот э, такие болевые моменты, которые непосредственно происходят в наших профсоюзных организациях. И мне очень приятно, что многие из вас отметили работу наших областных организаций профсоюза. Действительно, на местах мы пытаемся максимально, чем можем, помогать нашим работникам. И э, вы знаете, децентрализация, начну с нее, это действительно но с тем, с чем мы сталкиваемся, действительно заставляет нас задуматься, а что будет дальше. Потому что та информация, которая сходится к нам в Центральный комитет, иной раз заставляет даже благо. На прошлой неделе у нас была такая обширная встреча с Министерством региональной политики, где мы предоставили полный пакет материалов, которые нам областные комитеты, ну, как всегда, обещают чем-то помочь, но мы и сами пытаемся урегулировать как-то вопросы. Вот нам все-таки удалось предотвратить в Одесской области город Балта, они собирались создать громаду территориальную, и самое такое отдаленное село от центра находилось 15-20 километров. И то мы пытались рассмотреть, какой же дорогой ехать к этому центру, то, вы знаете, через леса и горы называется. Нам удалось все-таки предотвратить создание этой громады, и, естественно, сломали мы э, систему создания непосредственно в, в Одесской области, созда... э, систему создания э, э, так называемых культурных центров, которые разрешено, согласно нашего закона, создавать. Но э, в такой реформаторской э, области, как Мельницкая, потому что вы знаете, что там пилотный проект по созданию э, этих ОТГ, э, в прошлом году были, э, была, был создан культурный такой центр, в который вошли и музеи, и школы, и библиотеки, и клубные учреждения. Проработали они год, и вот сейчас, уже с нового года, они все это расформировали. Мы обратились к Министерству региональной политики, чтобы этот опыт был обобщен, чтобы подобных таких ситуаций, потому что за этим всем стоят люди, чтобы он не повторился. И по, сразу по централизации у меня такая к вам и просьба. Обращайтесь к нам, Потому что очень часто, когда по телефону говорят, и потом мы говорим, напишите нам конкретно, потому что телефонный разговор, он не дает э, понимания, вот, э, полного понимания той проблемы, которая существует. Люди отказываются, боятся. Если мы будем бояться, мы не сдвинем с места вот, вот этот навал негатива, который э, в данный момент существует. И второе, вы должны помнить, что... Создание ОТГ – это не ликвидация существующих сел, ликвидация существующих учреждений. Это только переход от одной формы к другой. Поэтому писать заявление на увольнение вы ни в коем случае не должны. Вы автоматически должны переходить в трудовой книжке, без вас автоматически должны просто, должна просто делаться запись. Да, есть действительно тенденция, когда заставляют э, директоров э, учреждения культуры писать заявление, потому что, видите ли, руководителю громады не нравится тот или другой человек. Э, в Тернопольской области нам удалось восстановить директора библиотеки через суды, э, с помощью профсоюзов, с помощью общественности нам удалось. Да, это пока поодинокие случаи, но те как, люди, которые к нам обращаются, мы пытаемся все-таки помочь. Что касается нового закона или проекта закона про СВИД. Ну, я как не специалист, у меня тоже очень много возникает вопросов. Ну, вот такой вопрос, может быть, я и скажу банальные вещи, я не знаю, но проектом закона предусмотрено, что школа должна работать по освітній программе, яка розроблена відповідно до потреб громади. Вот у меня возникает вопрос, а кто определяет потребы цієї громады? Ну, естественно, наверное, держатель финансов. Я, наверное, думаю так. Да то можете представить, что будет с, эти, с этой осветливой программой, в которую нам э, миски, або голова ОТГ, напишет или скажет, вот это нам надо, вот это нам не надо, и в конце на выходе мы получим ноль. То есть вот только такой, вот я такой маленький пример привела. Может быть, я говорю, говорю банальные вещи, я не знаю, я не специалист. Но, что я хочу сказать, 61-я статья проекта закона выписывает оплату труда. Это то, что касается непосредственно работы представителей. Но у нас также есть такое алле, потому что помимо того, что оклады учителям на низшей категории будут равняться трех минимальных заработных плат – это хорошо. Что каждый последующий, последующая квалификационная категория также будет увеличиться на 10%. – это тоже хорошо. Но там дальше есть такая приписка. По садове оплате и науково-педагогических в государственных и коммунальных закладов закладів, закладів визначається тарифною сіткою для працівників галузі отверженную Кабинетом Министров Украины. На сегодняшний день, согласно новой, 1 января вступил в силу, э, вступили в силу изменения к закону про оплату труда, там четко написано, что тарифная сетка разрабатывается и утверждается Кабинетом Министров Украины для всех бюджетников. На сегодняшний день бюджетникам относятся и светяны. Так у меня вопрос. Это что? Будет отдельная тарифная сетка или это будет та сетка, которая существует на сегодняшний день? На сегодняшний день существующая сетка рассчитывается первый тарифный разряд по прожитковому минимуму, который равен 1600 гривен. Минимальная заработная плата равна 3200. Наши выкладачи и концертмейстеры они тарифицируются от 8 по 12 разряд. Будем надеяться, что все-таки э, с 1 сентября, как написано по становлениям, там на два разряда выйдут. Так, у меня вопрос. Это средина тарифной сетки. Каким образом будут соотноситься тоже существующие постулаты и э, предлагаемые? То есть вот здесь, если мы будем писать какие-то предложения комитету, обязательно на это нужно обратить внимание. Потому что это тоже будет на бумаге, как и новое положение 57, новые положения 57 статьи. Вот они положат на бумагу, а мы будем сидеть и ждать. Потому что то, что написано, это действительно неправильно. Это правильно, но, но не соответствует действительности. Потому что Вопрос галузевой тарификации, он так смутно, смутно, так слегка, слегка, слегка где-то появляется. Только о нем говорят. И пройдет не, не один год. Дай Бог, что прошло лет пять, чтобы мы вернулись а вот, к тарификации отраслевой. Поэтому вот на это я считаю, что очень нужно обратить внимание. Потому что это взагали, а когда приходишь Цигана Михайловна, в том разде, если что рабочая группа, если закон в том вигляді, в котором нам нужна Верховная Рада, и если мы сбережемся на плече вырезенных року. Мы обратились от Министерства культуры, но я не буду ничего говорить, потому что ответа у нас нету. Мы обратились в комитет наш Верховного Совета по культуре и духовности. Но что я вам скажу? Один закон о контрактах говорит уже о профессионализме этого комитета, поэтому ответов совершенно никаких нет. Мы стараемся отслеживать буквально каждое положение, каждую ситуацию, которая происходит в наших трудовых коллективах. И будем прикладывать все усилия для того, чтобы хоть как-то, хоть как-то Эм, ну, нейтрализовать вот эти напряжения, которые существуют. И э, я хочу сказать вам большущее спасибо. И я преклоняюсь перед вами, что вы, невзирая на морозы, невзирая на негативы, которые вы имеете на местах, вы все-таки находите сил бороться. Мы с вами, мы вас поддерживаем. Спасибо большое, Александр Григорьевич. Это наш верный соратник. Мы с ним постоянно на связи, постоянно работаем. И я думаю, что мы вместе, мы вместе все-таки победим. Надежда всегда умирает последней. Давайте верим. Спасибо.